Добрый вечер. На телеканале ТНВ Татарстан, ток-шоу «Точка опоры». В студии Светлана Кадырова. Еще раз приветствую всех наших телезрителей. Это экспертная площадка, где мы разговариваем о ситуации с коронавирусом в стране, в Татарстане, в каждой отдельной больнице и госпитале. Сегодня тема «Пожилые в зоне риска», ковид. С приходом новых штаммов мы буквально говорим о том, что вирусу все возрасты покорны. Все чаще начинаем говорить о детях, молодых, беременных, новых группах риска. Но вот не будем забывать, что самой уязвимой, наверное, частью для вируса все-таки являются пожилые. Что вот сегодня мы можем сделать, чтобы минимизировать риски для них? Об этом говорим с нашими гостями. Я с удовольствием их представляю. Эльдар Анварович Муслимов, заведующий отделением реанимации Временного инфекционного госпиталя РКБ. Добрый вечер. Добрый вечер. Милюша Мисляховна Давлетшина, врач-инфекционист городской клинической больницы номер 16. И с нами здесь Кадрия Иршатовна Шакурова, заместитель главного врача по медицинской части госпиталя для ветеранов войн, город Казань. Здравствуйте. Весь эфир вместе с нами по скайпу будет Елена Васильевна Каримова, заместитель главного врача поликлиники номер 7, город Набережные Челны. Здравствуйте, рада вас видеть. Добрый вечер, уважаемые коллеги. Я напоминаю нашим телезрителям, что мы работаем в прямом эфире. Вы можете, телефон нашей студии 554 56 10, вы можете задавать свои вопросы нашим экспертам. Также нас прямо сейчас можно смотреть в прямом эфире на сайте ТНВ ВКонтакте, а также в YouTube. Итак, вот все наши гости, так удивительно, РКБ, 16-я горбольница, госпиталь для ветеранов войн, практически РКБ опередили, наверное, в старте, да, перед пандемией, одни из первых открылись. В мае были открыты уже и 16-я, и госпиталь для ветеранов войн. Вы с самого начала фактически пандемии здесь, из разных больниц, но при этом с одной и той же ситуацией. Вот 1,5 года с больными. Первые особенно это были пожилые больные, на кого мы всегда обращали особое внимание. Почему он так безжалостен к пожилым, вот ко всем ли из них, или есть ли среди пожилых тоже своего рода группа риска? Эльдар Анварович. Да, группа риска среди пожилых есть. Сам пожилой возраст – это уже ослабленный иммунитет, это уже невозможность организма дать адекватный ответ, как у молодых, вирусу ковида. Ну, не только ковиду, но ковида в частности, да, сейчас мы говорим о ковиде-19. И плюс это те заболевания, которые накоплены в течение жизни. Да, хронические, да, которые сами по себе тоже могут привести к фатальным последствиям. Но ковид, скажем, он знает тонкие места, знает, где бить и как бить. И вот эти, скажем, тонко настроенные механизмы организма, которые как-то адаптировались к хроническим заболеваниям, на данном этапе они срываются. И идет декомпенсация именно хронических заболеваний, которые у них есть. Плюсом еще само поражение ковид, это огромное поражение легких, это поражение легких, это гипоксия, то есть страдают все органы и системы, начиная от головного мозга и заканчивая печенью, почками. Легкие у нас как внешнее проявление, которое мы видим и которое контролируем. На самом деле поражаются все органы и системы. Вот примерно какой процент пожилых находится на данный момент в ваших больницах? Ну, процентов 30-40%, наверное, это пожилые. Это пожилые. Говорит, РКБ у вас какая ситуация? У нас побольше. У нас почти 100%. Ну, где-то, может, процентов 10 сейчас начали поступать молодые. То есть, давайте еще так, пожилые это 65 60, плюс? да, 60 плюс, да. 60. А как у вас, Кадрия Иршатовна? Госпиталь и во внековидное время оказывает медицинскую помощь преимущественно жителям пожилого возраста. Поэтому, конечно, с самого начала организации работы с ковид, ковидных госпиталей, было понимание того, что мы приучены к оказанию помощи и знаем, как работать с этой категорией пациентов. И поэтому у нас, конечно, как в 16-й основная часть молодежи. 90-100%? В первой волне ковида у нас практически молодежи не было, были все возрастные. Притом даже не 60+, а больше на 75-80+. А вот сейчас уже, конечно, есть молодые. Сейчас уже мы настолько большой путь прошли, 1,5 года в этой пандемии. А вот как изменилось... Тогда был уханьский штамм, говорили, только поражает пожилых и бьет по ним, да, дети не болеют и так далее. Ситуация изменилась, конечно, кардинально. Вот как сейчас проходит течение болезни у пожилых людей именно с индийским штаммом, с дельтой, с той самой? Илюша, протекает более стремительно, более, так скажем, сложно, с более таким выраженным дыхательным синдромом, да, дыхательной недостаточностью. И больше поражает, конечно, молодых. Молодые сейчас болеют больше.
Ну вот а у пожилых как протекает болезнь? Вот насколько все серьезнее? Уханьский штамм и дельта вот можно разделить Ну, или одинаково? Да, разделить, конечно, можно. Если 2 месяца назад у нас была одна клиническая картина, сейчас абсолютно другая. Прогрессия, довольно-таки быстрая прогрессия по поражению легких за 5 суток от начала заболевания, да, от контакта и до начала заболевания мы можем получить уже КТ-картину 50% поражения легких. Еще через 2 дня мы можем получить уже 100% поражение легких 7 суток. При уханьском штамме, да, у нас был контакт, мы ждали 2 недели, должен в обсервации находиться пациент, наблюдаться, заболеет или не заболеет. Мы выжидали, да, был инкубационный период. Сейчас здесь этого 5 дней. периода практически нет. 5 дней и все. Суток достаточно для того, чтобы было уже какое-то клиническое проявление данного заболевания. Вы тоже это фиксируете? Сейчас Да, вот согласна. пациентов с КТ-3, КТ-4 гораздо больше. То есть основной процент пациентов, независимо от возраста, пожилые или молодые, это КТ-3, КТ-4. И есть еще такая особенность, если мы раньше, понимая, какую терапию мы подбираем, и мы видели эту эффективность за вот эти 2-3 дня, мы видели положительную динамику, то здесь даже на фоне правильной подобранной терапии, адекватно подобранной терапии, мы видим, что процесс все равно прогрессирует. А у пожилых людей, плюс к тому, что и прогрессирует сам процесс коронавирусной инфекции и поражение легочной ткани, да, тут еще и появляется осложнение за счет повышенного тромбообразования, да, появляется осложнение всех сопутствующих заболеваний. Это ишемическая болезнь сердца, и прогрессирует сахарный диабет, декомпенсирует, вернее. Вот. То есть достаточно быстро все протекает. То есть все-таки это не позднее обращение, да? Это именно Нет. стремительность самой болезни, да, молниеносное Да. течение. Вот на ваших историях, мы до эфира, конечно, об этом говорили, самый возрастной пациент, который выздоровел и вышел из вашей больницы? Ну, это 101 год, пациентка была, тоже участник Великой Отечественной войны, тоже находилась в реанимации, у нас реанимация прошла все круги от поддержки, от респираторной поддержки, начиная с кислорода, потом респираторной поддержки, потом постепенная реабилитация. 101 год. Да. А у вас? Ну, точно я не вспомню, сколько, да, но 97-98 лет было точно бабушке. То есть она Насколько тоже... вы сами, как врачи, верили, что вот все получится? Причем она перенесла очень даже, ну, так, средней тяжести, и все у нее было как бы ровно, так все текло, все так хорошо. И вышла она довольно-таки Бодро. практически, да, с улучшением. Вернулась Да. к нормальной качественной Да. жизни. А у вас, Кадрия Ришатовна? Да, у нас тоже помоложе, конечно, была в возрасте менее 100 лет, 97 лет, тоже женщина, но она прошла через реанимацию, не на искусственной вентиляции легких, на неинвазивной, но тем не менее была достаточно тяжелая, но борец. Вот она боролась. Как в таком возрасте побеждать эту болезнь? Поговорим сразу после рекламы, не переключайтесь. Мы продолжаем ток-шоу «Точка опоры». Говорим сегодня о ковид, пожилые в зоне риска. Вот остановились на том, что наши эксперты рассказали об уникальных или замечательных случаях выздоровления. 101 год выписалась женщина из больницы в добром здравии. 97 лет примерно у других героев из 16-й больницы госпиталь для ветеранов войн. Нам остается только пожелать крепкого здоровья и долгих лет тем, кто победил ковид. Сейчас у нас есть звонок еще от одной из зрительниц. Представьтесь, пожалуйста, и задавайте свой вопрос. Слушаем вас. Здравствуйте, добрый вечер. Добрый вечер. Слушаем вас. Я пенсионерка, мне 62 года. Меня зовут Зульфира. И вопрос такой. Те мои знакомые и родственники, те, кто принимали вакцину, что первую, что вторую, очень тяжело перенесли. У меня ишемическая болезнь сердца. И вот у меня закрался страх. Как я переношу? Хорошо, спасибо большое. Я страдаю одышкой очень сильно.
Спасибо. Вот сейчас, я думаю, много таких вопросов от пожилых. У всех есть своего рода хронические заболевания, да, о которых мы говорили. Какие рекомендации по вакцинации вы можете дать? Ну, во-первых, ишемическая болезнь сердца не является противопоказанием для вакцинации. Более того, данной пациентке, она достаточно молодая, ей всего 62 года, и поэтому она смело может прививаться. И ну, обычно уж сравнивать, в принципе, даже, наверное, сравнивать не нужно с тем, как перенесли другие люди, потому что и данная зрительница, она не знает, какие есть серьезные заболевания и вообще, какие заболевания имеются у тех людей, которые рассказывали. Поскольку, да, правильно, когда человек вакцинируется и против гриппа, и против коронавирусной инфекции, гриппоподобные состояния будут, конечно, но это гораздо легче, чем сама коронавирусная инфекция, те осложнения, которые возникают. Поэтому это, безусловно, защита. Я более того скажу, моей маме 95 лет, и в январе месяце 2020 года мы ее привили. То есть мы пошли на этот риск, понимая, спутник, что мы ее посещаем, не посещать мы ее не можем, дети ее. И риск того, что мы принесем эту инфекцию, достаточно высок, при том, что она из дома не выходит. Прививка «Спутник» была, я так понимаю, да, еще в январе, наверное? Спутником, да, привили, да, перенесла, да. замечательно, я Ну, так понимаю. я не скажу, что совсем замечательно, да, были какие-то Говорят, легче небольшая переносят субфебрильная пожилые. температура, но во всяком случае она пошла на это осознанно, понимая, что тут выхода другого просто нет. Вообще, кстати, звонок такой показательный. Очень многие считают, что у моей мамы, папы там масса хронических заболеваний, страшно делать прививку, лучше не делать. Многие считают, что сахарный диабет или проблемы с сердцем, это является противопоказанием к вакцинации. Вот так это или не так? Это наоборот, наверное, Как раз, показания к прививке, потому что... То есть сахарный диабет, Да. проблемы с сердцем, Да, наоборот, да. показания. Наоборот, показания. Заболевания сердечно-сосудистой системы, сахарный диабет, ожирение – это те коморбидные состояния, сопутствующие хронические заболевания, особенно у пожилых людей, которые усугубляют течение коронавирусной инфекции. И сама коронавирусная инфекция приводит к декомпенсации этих состояний. То есть пациент утяжеляется и за счет инфицирования. То есть идет и токсическое Двойная воздействие, нагрузка, и плюс да. декомпенсация тех хронических заболеваний, которые уже, как коллеги вот сказали, были набраны в течение жизни. Елена Васильевна, как у вас обстоит дело с вакцинацией? Насколько много вот от пожилых вопросов, что вот я болею, мне вакцинироваться нельзя? Хронические заболевания у пожилых, они всегда, у каждого, наверное, да, в наборе? Конечно. Такие пациенты к нам регулярно обращаются, говорят, что вот у меня сахарный диабет, у меня проблемы с щитовидной железой или заболевание сердца, я боюсь вакцинироваться, боюсь последствий, осложнений. Такие пациенты есть. И они приходят, ну, в день по 5-6 человек, такие сомневающиеся присутствуют. Я всем объясняю, что данные пациенты находятся в группе риска, что им лучше привиться, безопаснее привиться, чем заболеть коронавирусной инфекцией. Объясняю, что данное заболевание не является противопоказанием, как правильно сказали коллеги, это, наоборот, показание к вакцинации. Мы направляем к терапевтам таких пациентов, терапевты также проводят разъяснительную работу, и, как правило, эти люди соглашаются на вакцинацию. Страхи уходят, приходят и благодарят. Более того, те пациенты, которые вакцинировались у нас в декабре прошлого года, уже сейчас с словами благодарности приходят на повторную вакцинацию. Мы уже по нашей поликлинике привили более 30 человек повторно. Повторно. Это лица старше 60 лет. Хорошо, спасибо. Вот сейчас еще одно уточнение, тоже точнее звонок. Пилонефрит является ли противопоказанием вакцинации? Если активная фаза, то любой активный процесс является противопоказанием. Нужно переждать. Если это хронический пилонефрит вне обострения, то это абсолютно не является противопоказанием. Хорошо, еще такой момент. Вот можно ли сказать, что на тяжесть течения заболевания влияют и сами лекарства, которыми лечат ковид, что пожилые их переносят тяжелее, чем молодые? Так это или нет? Это, конечно, да, это большая нагрузка. Те препараты, которые мы используем, это химиопрепараты, да, до этого использовались. Естественно, они сами влияют на все. И на уровень сахара, да, они повышают уровень сахара. То есть вакцинируется или не вакцинируется. Если не вакцинируется и лечиться от ковид, то сахар будет скакать, потому что идут препараты, которые являются контринсулярными препаратами, и они увеличивают сахара. То есть нам еще приходится бороться, помимо того, что, скажем, у него
ковид еще и с сахарным диабетом, вот с этими последствиями. Поэтому в плане того, что сахарный диабет тоже абсолютное показание, чтобы вакцинироваться, чтобы защититься, чтобы не дойти вот до вот этой ситуации. Еще мне кажется, что все-таки пожилые такая группа людей, которые привыкли заниматься все-таки самолечением. Или отлежусь пару дней, пойду на работу там, или поеду к внукам и так далее, и так далее. И приходит, мне кажется, к врачу уже в таком достаточно безнадежном состоянии, когда уже поздно. Вот как пожилому человеку разобраться, в каких ситуациях ему точно нужно к врачу? Вот при сегодняшней ситуации, особенно с индийским штаммом Дельта. Вот вы говорите, на 5-й день там уже можно получить КТ-4. Я так понимаю, что болезнь развивается, как вы говорите, иногда за сутки была история. Если поднялась температура, если возникли какие-то состояния в самочувствии отличные от обычного состояния, то нужно срочно прям вызывать врача на дом. Врач придет, послушает, посмотрит, назначит лечение, будет под наблюдением человека. То есть фактически счет идет, мы говорим, на дни, иногда на часы, то есть Да. максимально реагировать нужно оперативно, быстро при первых симптомах, да? Пациент будет под наблюдением. Причем первые симптомы это не обязательно температура. Не обязательно. У пожилых это первые симптомы могут быть слабость. А у пациентов с когнитивными нарушениями, то есть нарушением сознания, они более становятся выраженными, эти нарушения. Это тоже проявление ковида именно в пожилом возрасте, и это именно характерно для дельта-вируса. То есть просто слабость. Просто И- слабость и то, что он начинает идти по стенке, да, есть такое сейчас понятие, появляется именно с ковидным, Терминология такая, да, как да. в пандемию, да, появилась? Да, она появилась именно с новым штаммом индийским, с дельта-вирусом. Именно выраженнейшая слабость один из первых симптомов у пожилых людей. То есть ходить по стенке. Давайте запомним, что слабость – это первый признак, надо Один бить из тревогу и первых обращаться к признаков, врачу. да. Хорошо, еще такая же история с постковидом. Мы понимаем, что сегодня достаточно большое количество людей, большой процент, который сталкивается с последствиями ковида, которые длятся до полугода. Вот в каких ситуациях можно дома полечиться от, я не знаю, панических атак, депрессии и так далее? А в каких случаях надо идти к профессионалам, уже обращаться за помощью? Вот, в частности, у нас в госпитале ветеранов войн на базе реабилитационного отделения для лечения пациентов соматического профиля мы уже с августа прошлого года открыли дневной стационар для лечения пациентов после перенесенной коронавирусной инфекции. И в прошлом ковиде как-то, поскольку протекала сама коронавирусная инфекция достаточно легче, и мы это видели, то пациенты у нас получали лечение на дневном стационаре. Приходили после 2 недель завершения стационарного либо амбулаторного лечения, приходили на восстановление на дневной стационар. С этого года, поскольку очень много пожилых людей, мы на базе гериатрического отделения, которое работает, функционирует у нас в госпитале, мы открыли койки для лечения пациентов пожилого возраста, тех, которые именно нуждаются в круглосуточном наблюдении, те, которые не могут остаться дома одни, те, которые нуждаются даже какое-то время в респираторной поддержке, то есть в кислородной поддержке. Их, конечно, не так много. Дети стараются забрать их домой, поскольку они устали лежать в больницах, но через какое-то время мы их госпитализируем и восстанавливаем. Хорошо, когда лучше обращаться за реабилитацией? Вот понимаешь, что ты через неделю после больницы тебе до сих пор не очень хорошо? Но существует требование как? 2 недели. 2 недели Не ранее, чем наблюдаете через за 2 собой недели. и обращаетесь уже за помощью, наверное, к терапевту, который уже будет рекомендовать обратиться на реабилитацию. Давайте вот такой еще... Можно ремарочку? У нас реабилитация начинается от реанимации. То есть и она не должна прекращаться, она должна продолжаться. Просто если прекратить на каком-то этапе реабилитацию, мне кажется, возможно, постковидные осложнения. Осложнения, Тут вопрос стоит о результате ПЦР-мазка. То есть мы немножечко сейчас... У нас не связано с этим. Вы оставляете в стационаре. Я говорю о людях, которые дальнейшее приходят выпишем, в дневной которые выписаны. уже домой Да, пришли, да. которые Те, потом которые у нас начинают фиксировать. переводятся в гериатрическое Еще один такой отделение, это тоже самое. Еще одно да. такое уточнение. Вот пожилые и молодые, кто легче переносит ковид? Мы можем сказать, может, психологически легче, хорошо. Вот насколько отличается или нет? Вот просто практика из тех самых красных зон. Ну, отличается, как молодые, они более начитанные, более информированные, поэтому они больше боятся. Если они дошли до этого, и когда они оглядываются и говорят, я зря не вакцинировался в свое время,
А пожилые по мере своей менее информативности и по тяжести о том, что происходит в мире, они как-то более спокойно, ну зачастую более спокойно относятся к этим заболеваниям. Плюс их хронические заболевания, которые, ну они привыкли болеть, скажем, да, так самое простое, и привыкли лечиться. А для молодых людей это уже стресс. Да, Согласитесь, бабушек, да? дедушек легче лечить, потому что они не мешают процессу лечения. И как Вот, до эфира говорили, стрессоустойчивые Да, очень, они стойкие к жизни. стрессоустойчивые, они спокойно все переносят, все лечение, слушаются врачей обычно. Самые паникеры кто? Ну, молодежь. 30 плюс? Ну да. 30-40. Вот так вот. Еще пожилые нам фору могут дать в этой ситуации. Еще вопрос по поводу онкологии. Можно ли прививаться при онкологии? Сейчас также звонки от зрителей поступают. Что? Нужно? Можно? В каких ситуациях? Опять же, там, наверное, зависит от стадии получения, Ремиссия. да, получения химиотерапии, на каком этапе, что, если он находится в стадии условно ремиссии, вне химиотерапии, да, то прививаться обязательно между курсами химиотерапии. Если идет именно сам процесс химиотерапии, то, конечно, лучше, наверное, на какое-то время воздержаться и применять другие методы защиты, начиная от соблюдения дистанции, да, До и личной ограничения гигиены, контактов, да, И ношение ограничения масок, да, контактов. да. Мгм. Еще есть такое, что спутник якобы тяжелая вакцина, сильная, пожилым не подходит. Можно ли выбрать вакцину полегче? Ну, вот вчера, вот накануне, да, Минздрав разрешил спутник Лайт для возраста 60+. Вообще, как переносят пожилые, какую вакцину, какие вакцины рекомендовали, насколько они подходят пожилым? Вот 60+, давайте сейчас возьмем. Ну, я думаю, наверное, тут принципиальной разницы нет. Тут больше зависит от индивидуальных особенностей организма. Мы начинали прививать спутником с самого начала, да, и даже в этой ситуации разные люди по-разному реагировали. Да. Были те, у которых поднималась более высокая температура, более выраженные гриппоподобные состояния были. Были те люди, которые легко переносили. И сейчас и с молодежью то же самое происходит. Есть люди, скажем, 40-50 лет, которые даже свои кто-то знакомые, друзья, те, которые полегче переносят, и те, которые переносят, скажем, Все посложнее. абсолютно Тут всё очень индивидуально. Но при этом индивидуально. 4 вакцины, Да. которые сегодня есть в распоряжении, нужно посмотреть, в нашем распоряжении можно посмотреть противопоказания, изучить, посоветоваться с врачом. Вот скажите, пожалуйста, а как переносят болезнь вакцинированные пожилые? Я думаю, что такие сегодня уже тоже, наверное, появились, потому что вакцинироваться они начали одними из первых, когда началась массовая, вот в марте. Если заболевают, насколько это легче происходит? Как это проходит? Ну, у нас таких единиц. В основном к нам попадают невакцинированные. То есть у вас даже такой условной статистики по вакцинированным пока нет, потому что в основном не привитые, да? В основном не привитые. А у вас как? Я Да. могу сказать, до реанимации они не доходят, эти пациенты, это уже самое главное, что они не появляются в реанимации. Вот. А у вас То есть, как? ну да, получается так, что они переносят заболевание коронавирусной инфекции гораздо легче, чем было бы, если бы они не привились. То есть я думаю, что все-таки здесь работает этот элемент. Но одна из причин вакцинации, не причин, ну и да, наверное, причин, это то, что мы... Даже если наши пациенты пожилого возраста заболеют коронавирусной инфекцией, течение этого заболевания будет гораздо легче. Возможно, они будут без осложнений, не попадут в стационар. То есть это пациенты амбулаторного уровня. Хорошо. Мы сейчас все-таки пришли к тому, что нам пора распрощаться с расхожим мнением, что прививки это всегда мы делали в детстве, прививки сегодня это становится нашим настоящим. Я правильно понимаю? И в возрасте включая 97 и 101 плюс, те, которые также, по-моему, даже привилась потом, или собиралась ли привиться, вот ваша как раз пациентка. Ну, этой информации у меня нет в плане того, что привилась она или не привилась, но это еще было на этапе разработок, когда только разрабатывали все эти вакцины. Но она, по-моему, когда выписывали ее, так она это пообещала. Да, сейчас в завершении программы все-таки подытожим. Итак, что сегодня необходимо делать пожилому человеку, чтобы защитить себя от повторного, возможно, заболевания ковид, да, чтобы просто защитить себя и уберечь себя от этой коварной болезни? Вот такие емкие советы. Эльдар Анварович, с вас начнем. Но соблюдение тех мер безопасности, да, даже привитый человек, он все равно должен соблюдать эти меры безопасности. Прививка – это не гарантия, что человек не заболеет. Прививка – это гарантия, что у тебя есть защита.
И если не соблюдать, опять же, эти элементарные меры, и если идет большое количество попаданий вируса, то человек заболеет. В какой форме перенесет, это уже другой вопрос. То, что он перенесет, легче, все. А соблюдение этих элементарных мер плюс вакцинация, она сейчас на первом этапе, чтобы нам как-то побороться с ним. Мне кажется, еще должны задуматься дети и внуки, которые должны в первую уберечь очередь, своих родителей, бабушек и дедушек, да? Это В тоже... прошлом году не было вакцины, да, мы ее ждали, когда она появится. В этом году она появилась, поэтому как бы всех призываю, у кого есть пожилые родственники, всем привиться, чтобы остаться здоровыми. Чтобы родители и близкие были рядом Были с ними здоровы. как Да. можно дольше. Елена Васильевна, ваши такие короткие советы, да? Самое главное, на мой взгляд, должны вакцинироваться пожилые люди, их окружение в обязательном порядке, ношение масок в общественных местах и соблюдение мер личной профилактики тоже обязательно. Об этом забывать нельзя. Хорошо, спасибо, Кадрия Ришатовна. Коротко, буквально. Ваш Но совет главный. я уже коллегам что-то добавить, когда все достаточно много было сказано. Я, наверное, еще добавлю то, что все-таки, если любой из вас чувствует себя не очень хорошо, если есть какие-то ощущения недомогания, может быть, это и не температура, не слабость, но любое какое-то нетипичное состояние, особенно пожилых людей, конечно, в этой ситуации необходимо сразу же обращаться за медицинской помощью к профессионалам, а не заниматься самолечением. Хорошо, благодарю всех экспертов, благодарю зрителей. Вы были очень активны. Увидимся с вами завтра в 20 часов. Завтра будем говорить взгляд на работу госпиталя глазами самих врачей. Всего доброго, до свидания, было интересно.